Карта дьявола, девятка Жезлов, пятерка мечей. Ну, короче, Ну, такой семирный договор, договор по карте дьявола и семерки Жезлов, ребят, но я не знаю, то есть уже карта дьявола говорит о том, что его будут нарушать. То есть какой смысл его подписывать, не знаю, вообще смысла не вижу. И там еще про какие-то выборы говорили, да, какие-то выборы там планируются. Выборы планируются на сегодняшний день, или это все чес? Мы это, естественно, будем пересматривать. Но меня больше интересует сейчас поход России, и вот меня интересует больше ядерка. Сейчас. Ну, такое, если пока по выборам здесь падает, непонятно что. Там что планируется. Тут какие-то десятка пентаклей выпало, четверка пентаклей. Что-то там планируется, пока мы в это не лезем, да? И меня интересует, что. Давайте сейчас игральные карты возьму. Смотрите, какие красивые карты золотая привезла с Дуба. Красивая. Давайте посмотрим так. Путин хочет ядерку применять сразу. Ну, шестерка пиковая падает с десяткой. Угу. Ну, слава богам, что не выпал туз пиковый. Серьезно, да? Тут дама пиковая выпала, но туз пиковый не выпал. Так, покажите, пожалуйста, нам. Нам стоит бояться ядерки сейчас? Именно ядерки, не орешника. Ну, вот червовая карта выпала, десятка пентаклей. Так, секундочку, смотрите, здесь десятка пиковая вниз выпала, девятка пиковая. То есть запугивания будут точно. И десятка пиковая, она что-то неожиданное. Ну, откройте нам ее. пустое опять-таки видите карта вольта то есть я так понимаю что может разгоняться будет снова страшно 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 а в конечном итоге валет пиковый пустота то есть будет много разговора будет пугать Но, тим не менш в ковий падає, нас должно успокоїти. Не настав ще квітень. Я не буду так дивитися. Чітко нам показувало, що там карта дурня падала, що може бути плюс-мінус десь на свято дурня. Ми ще думали, що за свято таке там так, карта дурня. Прям чітко чорно чорним по білому, вже карти показали. Ми такі сиділи, що типу, що це? Ну, коротко. Десь там плюс-мінус один-два дня. Але я не можу поки дивитися обстріли, тільки завтра зможу подивитися, того що завтра, перше число. Взагалі, Енергія кожного місяця змінюється з 10-го числа. Це такий маленький факт, те, що я лізу там наприкінці місяця, це неправильно і воно не покаже повного обсягу інформації, які показали б з початку місяця нового. Тобто ну, я так не люблю робити. Того, що розумію, що зараз ну, воно все змінюється і, можливо, щось не побачу, а я хочу побачити. То я думаю, що це зараз типу іпсо, того, що карта все, все ж таки дурня падає. Дев'ятка жезлів падає з десяткою пентаклів. Якусь інформацію кида, якесь йде, бачиш, Паш Пентаклів. Можливо, це колись до чогось приведе, але зараз це все пусте. Тобто, не факт, що воно відбудеться, можливо, воно зірветься, а ще може бути така ситуація, що це просто справді фейк зараз. Але десятка пентаклів вона говорить про те, що якісь процеси все одно йдуть. Тобто, я так розумію, що просто карта може показувати інформацію, що про це говорять, і все ж таки це питання підіймається десь. Но самого процесса пока не вижу, что упадет. Дивись, тут карта правосудия сейчас. Я вообще не думаю, что он піде. Просто понимаю, что ему справа. Тобто я не думаю. Ну, я не знаю. Так как там говорят, что они на переправе не меняют, я не знаю просто, угу. как, как, кого поставить и как человек, которого поставят, может ситуацию решить с войной в Украине. Зеленский в этом осведомлен уже. Он как бы знает все эти подводные камни, а другой человек придет и что будет? Что? Я сумніваюся, що він. Розумієш, що розкажу? Поки зараз нема е... карти не... не бачить моменту виборів, справді виборів, да? вони не покажуть. Це все пусте. Типу, те, що він там хоче, не хоче, я бачу по картах, що він, в принципі, не хоче типу, здавати пост президента зараз. Зразу говорю, да, карта Мага і карта Пчальника, ви пам'ятаєте, карта Мага це чітка вже стратегія у людей сформірована. Вот, план уже типа есть, да? По отшельнику это карта оккупации. Соответственно, по этим трем картам еще сила все это усилено. По этим трем картам мы с вами видим, что да, действительно, наступление по Харьковской области они планируют. Типа, насколько оно будет успешно неуспешно не успешно, это уже будем детальнее позже смотреть. Самое главное, что есть у них такой план. Это уже как факт, говорю. Так, дальше. Меня интересует запорожское направление. Смотрите, мой сон про Запорожье, про перестрелку возле автобусов, либо это автовокзал, вы помните перекресток, автобусы, и с правой стороны дороговый центр что похоже на квадратный синий было. Кто с Запорожья, пожалуйста, помните об этом. После моего сна вышли новости буквально там через пару дней, что какой-то теракт в Запорожье готовился, но его сорвали. То есть я считаю, что это еще не все. Да? Сон был не очень хороший, поэтому, пожалуйста, не забывайте о нем. После этого какая-то перестрелка намечалась в Харькове. Ну, не помню, там была перестрелка или нет, по-моему, да. Так, что еще? И я очень соболезную Днепру. Знаю, что прилетела Бартоломео. Кстати, касательно Бартоломео, полгода назад тоже было предсказание. Как сейчас помню, этот корабль... Ну, силы показали тогда. По-моему, это тоже было весной, кстати. Вот, не помню по срокам, в общем, когда мы это предсказывали, но сам факт того, что предсказание сбылось, и это плохо. Вот. Я соболезную очень сильно городу. И смотрите, что я сегодня еще смотрела, Пожалуйста, аккуратно, потому что выпала карта звезды и двойка кубков. То есть я так предполагаю, что это будет на Благовещении. Мне писали в комментариях люди, что Благовещение было 25 числа. У россиян 7 да? карта звезды, не карта двойка кубков, то есть уже карты нам показывают, что это будет какой-то большой праздник карта звезды день дурака образно говоря не покажет да? день дурака карта шута падает это какой-то большой праздник плюс ко всему церковный потому что очень часто но ну, карта звезды это в принципе высшая магия это церковная магия может быть вот я считаю, что на Благовещение будет еще обстрел, и мне не нравятся карты по Днепру. Я сразу говорю, там смерть падает, и дьявол. То есть там и орешника не могут пугать, орешникам, и баллистикой пугать могут, обстреливать, все что угодно. Это все, что касается Днепра. Сейчас я же говорю, аж не по себе стало. Вот. Так, дальше. Запорожское направление. Будет ли наступление? Планирует ли россияне наступление? Покажите, пожалуйста, нам. Ну, то же самое, видите, вот. В принципе, по югу они планируют наступление. Тут у скупка стройка Пентаклей падает. И а, двойка мечей с Верховной Жрицей. Ой. Опять-таки, верховная жрица, давайте ее откроем, чтобы просто не было такого, что обострение по этим наступлениям начнется с церковные праздники. Потому что, в принципе, верховную жрицу можно отнести к церковным праздникам здесь. То есть, либо нам... Давайте посмотрим, хорошо. Либо это внезапно, да, начнется, либо... Нет, ребят, смотрите, карта колесницы, верховная жрица с дьяволом. Но карта намекают на то, что наступление может начинаться в церковные праздники. Или оно обострится. Или на Пасху, да, то есть опять-таки церковные праздники, там Благовещение, Пасха и все остальное, все, что касается церковных праздников, может быть обострение по Запорожью, колесница, Верховная Жрица. То есть да, у них планы есть наступление и будет это. так, что еще Харьковскую, по Херсонскую? Ну, по посмотрим и по Сумщине меня еще интересует. Ну, то же самое по Херсонской области, тут Пентакли падает, все падает. И покажите, пожалуйста, нам сумщину сейчас по наступлению. Смотрите, касательно сумщины, сразу говорю, что может быть какое-то ДРГ. Вот, вот тут как раз таки карта шута выпала. Смотрите, сразу говорю: Луна и карта смерти будет скоро обстрел. Сумщина, сум. Вот сразу говорю. То есть это баллистика может быть, все что угодно. Карта смерти на баллистику, либо на орешне. У меня к баллистике склоняюсь. И смотрите, мне еще не нравится по наступлению, потому что здесь опять-таки, вот да, эта карта шута выпала. Я думаю, что 1 апреля могут быть какие-то походеньки. Вот тут видите, двойка кубковая, карта шута. Это праздник 1 апреля. Там плюс-минус день туда, день, обра... день, день назад, день вперед. Вы помните, да, как я люблю 1 или 31 или 2. Вот тут пару дней буквально даем разницы. От, могут бути наступлення Дергешників на Сумщині. Я сразу говорю, тому що мені подобається. Карта смерті пропустіла. Падає батьків зараз падає. Дев'ятка мечів, башня і сімірка мечів. Тобто максимально палки в колеса вставляють, щоб цього не було, того, що бояться. Тобто дев'ятка мечів падає. Ну, напевно, бояться, що все ж таки Україна використає її. І карта відлюдника вона вже говорить, що Україна, в принципі, не буде. Чи не хочу навіть зараз бути від когось залежна в цьому питанні? Тобто, я так розумію, що ми вже побачили Росію, побачили вже Америку, да? і карта відлюдника говорить про те, що Україна буде наприкінці кінців самостійно приймати рішення про ядерку все одно, поки що вставляють палки в колеса, не дають нам її е... ну, поставити на свою територію. Але я думаю, що в ітог всього, якби как бы, ми все це Да. немножко позже, не сейчас. Но карта отшельника, она уже, в принципе, говорит о том, что все это будет именно от нашего решения зависеть. То есть мы уже никого не спросим, и я думаю, что это будет где-то стоять на нашей территории все-таки. Велико ну, Жезлив Жезли падает, Император, да, Рыцарь Мочи, сейчас Девятка Пентаклев, Иерофант и Туз Кубки. Ну, карта, ты типа, хорошая, все одно падают. Тобто ніхто ж не забирає слів про те, що пам'ятаєш, коли ми дивилися Трампа, багато хто казав про те, що прийде Трамп, буде краще. Там гарні карти падали. Тобто ніхто ж не забирає своїх слів назад. Бачиш, знову карти гарні випали. То скупки падає Рофант, то кубків це в принципі ну, це, це повна чаша. Це про якісь рішення, про рух, про допомогу, про все інше. Тобто буде все одно. Але двійка жезлів, яка попереду випала, тут карти говорять про те, що хтось до когось зараз приглядається. Ну, не впевнені вони. Як правильно треба себе поводити, як правильно треба діяти поручмачі. Я так розумію, що цих скупків з дев'ятку пентаклів, він трішки напізніше. пізніше. Але зміни до кращого будуть. Ну, падають гарні карти. Не знаю, завжди вони падають, типу, гарні карти. Побачимо. Воно може програтися трішки пізніше, ти ж знаєш, як воно програється. Так. Типу, якась фігня-фігня, а потім оп, і.